Добрый день. Привет, Костик, добрый. Спасибо, ребятки, кто молился, кто поддерживал, кто желал здоровья. Спасибо вам всем большим. Сделали Костик операцию, перенесла, слава Богу. Так причем меня такое это самое ходил, забрали ее, потому что медсестра. Нет, ничего вообще никаких не платила. Супер, спасибо. Короче, медсестра <связывая> <связывая> выстрелила ее готовят. Там анестезиология, еще не началась операция. Знаешь, ну, потом вышел покурить, потом зашел, то Эдику звонил, то Ири, то туда-сюда. Олейце звонила, спасибо огромное. Ну, вчера Надя мне написала, вечером я даже не знала. Цело, целое, целое утро молилась. Ну, в общем, это... Ой, Медведь, привет, дорогой. я шучу, мы старше, все будет хорошо, спасибо, дорогой. Я написал таблеток с утра, потому... честно говоря, ничего не чувствую. Это переживал, но вот, ничего не, не болело, вот это у меня обычно вот такое. А таблетки, видно, от наркоза отошла, дышит сама, но слабая, короче, перенесла операцию, слава богу. И это анестезиолог потом говорит, состояние тяжелое у нее, ну, как бы тяжелое, стабильное тяжелое состояние из-за сепсиса еще, из-за из, -за, из -за почечной недостаточности, из сепсиса, из-за диабет, вот, ну, плазму вливали, там все. В общем, ну, а я думал, что операция не началась. А что, Ирия, говорю, еще нема уже, два часа тогда толка. А потом еще чуть-чуть туда-сюда врач уходит, хирург оттуда. Я думал, он даже не доходил. Я говорю, ну что там, сейчас начнут. Мы уже закончили. Я говорю, она живая? Ну, а что, нет? Я говорю, Ирия, уже закончилась операция. Вы думали, еще не началась. Макс, спасибо, дорогой. такое. Ну, такая слабая, зашел в реанимацию, то это самое давление высокое, 160 на 100 с чем-то, и так ну, сбили, уже 130 стало. Все аппараты там подключены, дышит сама. Дышит сама, но такая и это, я сказал, да, в разные стороны. Я говорю, мамочка, ты умничка, говорю. А я успел только, мы пока приехали, а ее уже не пускают, уже забирают из реанимации. на каталке только выкатили. Я подошел, говорю, мамусь, говорю, давай, держись, все будет хорошо, с Богом, давай. Мы тут. И она туда завезли ее. Вот, и стояли, стояли. Я думал, что еще не началась операция, а потом врач уже закончилась. Вот. Ну такая, язык это, я говорю, можно и губы, пить нельзя, я говорю, только губы я смочу, я смочил и губы. <coughs> я говорю, вы язык, я говорю, я язык смочил, просто спонжиком так протёр, чтобы не сухой был, нельзя сегодня, часов через пять только можно немножко пить. Вот. Так, что такое? Он ну, говорит, что на тяжелое состояние у него, стрессы все такие. И, как бы, ну, теперь мы взяли там какой-то ну, материал на пассив.